героиня. Если вы имеете ваши Библии здесь, откройте, пожалуйста, Руф. Книга Руф. Руф – это после книги Судей, и это до книги Царства. Кто-нибудь придите сюда и прочтете нам это место Писания, потому что мы будем долго читать. А также в это время, до проповеди, Бог еще хочет кого-то исцелить. Тоже левая нога, но у вас колено стоп. У вас, это как называется, стоп ноги очень трудно двигается и болит. Колено стоп. А также есть другой человек здесь. У вас почка, левая часть почки болит. Если это вы, когда я говорю так, вы просто говорите: Господь, я беру это. Это мое исцеление. Просто возложите руку на себя, и Бог исцеляет вас прямо там, где вы находитесь. Мы будем читать Руф с 3 стиха по 18 стихи. Первая глава. Или ты можешь читать с 1 стиха по 18 стихи. Руф, 1 глава. Книга Руф, 1 глава, с 1 по 18 стихи. В те дни, когда управляли судьи, случился голод на земле. И пошел один человек из Вифлеема Иудейского со своей женой и 2 сыновьями своими жить на полях Моавитских. Имя человека того Елемелех, имя жены его Неаминь, а имя 2 сыновей его Махлон и Хилион. Они были ифрафяне из Вифлеема Иудейского, и пришли они на поля Моавитские и остались там. И умер Елемелех, муж Неамини, и осталась она с 2 сыновьями своими. Они взяли себе жен из моавитянок, имя одной Орфа, а имя другой Руфь, и жили там около 10 лет. Но потом и оба сына ее, Махлон и Хилион, умерли, и осталась та женщина после обоих своих сыновей и после мужа своего. И встала она со снохами своими, и пошла обратно с полей Моавитских. Ибо услышала на полях Моавитских, что Бог посетил народ свой и дал им хлеб. И вышла она из того места, в котором жила, и обе снохи ее с нею. Когда они шли по дороге, возвращаясь в землю иудейскую, Неаминь сказала 2 снохам своим: «Пойдите, возвратитесь, каждая в дом матери своей. Да сотворит Господь с вами милость, как вы поступали с умершими и со мною. Да даст вам Господь, чтобы вы нашли пристанище, каждая в доме своего мужа». И поцеловала их. Но они подняли вопль и плакали, и сказали: «Нет, мы с тобой возвратимся к народу твоему». Неаминь же сказала: «Возвратитесь, дочери мои. Зачем вам идти со мною? Разве еще есть у меня сыновья в моем чреве, которые были бы вам мужьями? Возвратитесь, дочери мои, пойдите, ибо я уже стара, чтобы быть замужем. Да если б и я сказала: есть мне еще надежда, и даже если бы я сию же ночь была с мужем и потом родила сыновей, то можно ли вам ждать, пока они выросли бы? Можно ли вам медлить и не выходить замуж? Нет, дочери мои, я весьма сокрушаюсь о вас, ибо рука Господня постигла меня». Они подняли вопль и опять стали плакать, и Орфа, простилась со свекровью своею, а Руфь осталась с нею. Неаминь сказала Руфи: «Вот невестка твоя возвратилась к народу своему и к своим богам. Возвратись и ты вслед за невесткою твоею». Но Руфь сказала: «Не принуждай меня оставить тебя и возвратиться от тебя. Но куда ты пойдешь, туда и я пойду. И где ты будешь, там и я буду жить. Народ твой будет моим народом, и твой Бог моим Богом. И где ты умрешь, там и я умру и погребена буду. Пусть то и то сделает мне Господь, и еще больше сделает. Смерть одна разлучит меня с тобою». Аминь. Аминь. Спасибо, братик. Можно это поставить там. Пока брат читал это местописание, Бог услышал молитву еще одного человека здесь. И вы пришли сюда, у вас болезнь груди. У вас боли груди. Бог не показал тогда левой груди, но прямо сейчас Бог не говорит о том, что еще есть правый грудь.
Поэтому если у вас сегодня правый и левый груди болят, да, с той стороны правый болит, а левой с той стороны кто-то сидит здесь, кто поднимет ваши руки. Так, левый груди, слава Богу. Есть там, есть правый груди, Бог очень целит. И здесь есть женщина очень серьезная, только что Бог это мне говорит сейчас, у вас очень серьезная болезнь женская. Женская болезнь. Если это вы можете просто верить, что Господь прикоснулся к вам сегодня и исцелит вас. Но до того, как я закончил, еще есть другой человек, о ком я говорю, что стоп болела. И что месяц где-то здесь плохо двигается. Вы не положили вашу руку там, и поэтому эта боль не ушла. Бог говорит, повинуйтесь Богу и повинуйтесь пророку Божьему, и будет вам благо. Сделайте все то, что я говорю, как я говорю. И это не я это говорю. Если вы не сделаете, как я это сказал, вы можете не получить ваше освобождение. Положите ваши руки на это колено стоп, и Господь исцелит вас прямо сейчас. Слава Богу. Те, которые имеют это положение в груди и почка, а также правые почки, вы можете просто верить Господу прикоснулся к вам, а также правое колено, вы можете просто верить, что Бог прикоснулся к вам прямо сейчас. Во имя Иисуса. Господь, я молюсь, чтобы Твое исцелительное помазание Духа Святого носило по этому залу, чтобы носила Божья сила. Я повелеваю эти боли в грудях именем Иисуса. Прямо сейчас Бог исцеляет вас. Даже до окончания собрания вы увидите, что эти боли уменьшатся, даже что опухоли пропадут. До окончания этой проповеди. Во имя Иисуса Христа я повелеваю все опухоли в грудях, все боли в грудях удалятся сейчас во имя Иисуса Христа. Я пускаю силу Божью на ваше освобождение. Будьте здоровы, будьте исцелены, а также всякие женские болезни, а также любые другие болезни, которые присутствуют в этом зале. Я повелеваю вам уйти, потому что на этом месте стоит Бог. На этом месте Царство Божье, и в Царстве Божьем нету мучения, в Царстве Божьем нету болезни, в Царстве Божьем нету нищеты, в Царстве Божьем нету недуги, поэтому удалите всякие боли во имя Иисуса. Господь, подтвержди это слова для Твоей славы. Аминь. Слава Богу. Руф, простая женщина, которая приняла решение. И я, чтобы мы читали 18 стих еще раз. Ноемин, видя, что она твердо решилась. Заметьте себе, она твердо решилась идти с нею, перестала уговаривать ее. Руф была простая женщина, но она была женщина, которая приняла решение. Библия говорит, Наэмин перестала уговорить ее только по одной причине. Потому что она увидела, что Руф приняла твердое решение. Твердое решение. Я проповедую сегодня на теме «Ты можешь принять твердое решение». Видите, по жизни нам приходится каждый раз принимать различные решения. Когда ты был маленький, ты принимаешь решение, что тебе есть, что тебе кушать. Было время, когда ты принимаешь решение, какую школу тебе ходить, или, может быть, ты не принимаешь это решение, но ты принимаешь решение, какой институт тебе поступать. Мы принимаем различные решения. Может быть, ты когда-то принимаешь решение о том, извините меня, оператор, я пущу, отметьте себя это. Когда-то принимали решение о разных вещах. О том, за кого выйти замуж. О том, где себе купить квартиру. О том, где жить. Есть моменты, и каждый день мы принимаем решение. Моменты различные в нашей жизни, и в каждый эти моменты, всякое время, они вынуждают нас принимать решение. Это правда? Очень знакомо нам, что такое решение. Некоторые из вас, я думаю, что большинство из вас, вы там, где вы находитесь сейчас,
из-за решения, которое вы когда-нибудь принимали в вашей жизни. Хорошие или плохие. Если вы принимали плохие решения или ошибочные решения, не случайно вы находитесь, может быть, в этом песчаном положении сегодня. Есть некоторые ошибочные решения, которые мы принимаем, и мы можем еще исправлять. Есть кто-то здесь. Я не знаю, кто это, я не вижу. Но Бог мне говорит сейчас, та женщина, вы приняли решение когда-то, и вы покинули церковь какую-то, которую Господь привел вас. И вы просто решили, что-то подтолкнуло вас идти сюда сегодня. Вы покинули вашу церковь, и теперь вы не чувствуете все равно удовлетворение в той церкви, где вы находитесь. И Бог говорит, что Он говорит вам, что такое решение исправимо. То есть решения, которые исправимы, есть решения, которые неисправимы. Есть решения, которые мы принимали, которые уже все кончено. Есть вещи, которые мы можем еще исправлять. Решение. Очень знакомое слово. Но важно, чтобы мы научились принимать решения. Не только важно, чтобы мы научились принимать решения повседневно в нашей жизни. Но вы согласитесь со мной, что вы уже принимали немало важных решений в вашей жизни, правда? Но сегодня я хочу говорить о том решении, которое вы примете, и которое повлияет на всю вашу жизнь. Я хочу говорить сегодня о том решении, которое вы примете, которое сделает вас человеком. Аллилуйя. Я хочу говорить сегодня о решении, которое вы можете принять и поставить вас на то место, которое Господь хочет вас видеть. Вы можете принять решение сегодня, которое положит стоп слезам с ваших глаз. Аллилуйя. Руф приняла твердое решение. Многие из вас было время, когда вы приняли решение ходить в церковь. Было время, когда вы принимали решение принять Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. И теперь вы ходите в эту церковь, и вы благодарны Господу, что вы это делали. Поэтому это самое главное решение в жизни человека. Если вы еще не приняли это решение, то вы можете это делать сегодня. Видите, многие из вас приняли решение прийти в эту церковь сегодня. И есть один человек, который пришел сюда. Вы приняли решение прийти сюда, может быть, это поможет. У вас правое колено болит. Есть другая женщина, которая приняла решение, может быть, это поможет. У вас поджелудочный болит. То есть правой части желудка. Ближе к середине. Если это вы приняли правильное решение, и вы сами убедитесь в этом скоро. Аминь. Но решения, которые вы принимаете, которые потом вы получаете исцеление и так далее, это всего лишь временные вещи. Но есть решения, которые ты можешь принять, которые настолько повлияют на твою жизнь, что оно повлияет на твою жизнь не просто здесь, на земле, но это решение пойдет с тобою, даже после жизни, решение, которое ты уже когда-то принимал, будет продолжать влиять в твою жизнь, даже в жизнь загробной. Аминь. Я хочу, чтобы вы все сегодня приняли решение найти свое место здесь в жизни, вместе с Богом. Я хочу, чтобы вы сегодня приняли решение раскрыть себя Бога живого. Аллилуйя. Я хочу, чтобы вы приняли решение сегодня раскрыть Его намерение, Его планы о вашей жизни. Я хочу, чтобы вы приняли решение сегодня, что Господь, я найду свое место. И я осуществлю
ton сил для чего-то меня создал. И пророчество, которое мы слышали сегодня, говорило, что у него есть план, у него есть конкретное решение, у него есть конкретное намерение о каждом из нас. Я хочу, чтобы сегодня решение, которое ты примешь, поможет тебе, или чтобы она помогла тебе раскрыть свое предназначение. Давайте вернемся к Руфу. Она вышла замуж, и как часто люди говорят после подобного случая, вышла замуж неудачно. То есть, вышла замуж за иммигранта, это с одной стороны, но это даже еще не самое худшее. Как только что она вышла замуж, тесть умер. Не только тесть умер после замужества, даже муж умер. Я вам скажу, муж умер, не оставляя никакого ребенка, без детей. Что ей осталось делать? 10 лет они жили вместе, и после этого нету детей и нету мужа. Осталась только одна старая женщина, свекрови. Что ей делать со свекрови? Она же не вышла замуж за свекрови. И пришло время, когда этой свекрови хотела уехать к себе домой на родину. Руф, она еще была молодая, может быть, ей было 28, 10 лет после замужества, может быть, ей было 30 лет, может быть, 35. Но учитывая, что она еще не родила ребенка, она еще имела прекрасную возможность выйти замуж. Она смогла еще раз обостроить свою жизнь, правда? И даже свекровь посоветовала ей и другой девушке, чтобы они вышли замуж. Но потому что старая женщина, одна, единственная такая, но она одна осталась, они решили, обе невесты решили остаться с ней. Но тут появилась преграда. Сама свекровь начала говорить, что я не хочу брать вас с собой. Вы мне не нужны. У меня нет парней, за кого вас выдать замуж. У меня нет также других детей. Все мои дети уже умерли. То идите, потому что если вы пойдете со мной, я не смогу вам гарантировать будущее. Я не смогу гарантировать вам, что вы не умрете с голода тогда. Поэтому лучше вам остаться здесь. Это ваша страна. Вы знаете ваших людей здесь. Вы можете остаться здесь, в вашей стране, с вашими родственниками и обостроить свою жизнь. Дорогие мои, кто из вас знает, что это не совсем просто жить в чужой стране, как иностранец? Ты не знаешь их языки, или ты не знаешь их язык, ты не знаком с их культурой, но все равно Руф приняла решение идти со свекровью. И это решение стало тем решением, которое обостроило ее будущее. Это стало то решение, которое решило ее предназначение. Это было то решение, которое дать ей будущее и дать нам сегодня знать о ней. Я вам скажу, кем она стала потом. Руф, именно через нее Иисус Христос пришел на свет. Она бабушка Иисуса.
Hallelujah. Aplausimento a Isus. О чем я говорю? Она стала прабабушкой Давида. И вы, конечно, знаете, что Иисус пришел из линии Давида. Это значит, все эти годы, все эти лет, пока Руфь жила одна, Бог ее создал для какой-то цели. Теперь она вышла замуж, не зная об этом. Была причина, почему Бог допустил то, что случилось. Бог специально допустил, чтобы ее муж умер, потому что Бог хотел, чтобы она вышла за другого. Теперь Бог допустил специально, чтобы эта свекровь могла поехать обратно на родину. И Бог специально допустил, чтобы Руфь покинула свою родину. В этом всем то, что случилось, это не случайно. Была невидимая рука Божья в этом всем событии. Вы здесь? Теперь зачем и почему Бог все это допустил? Для чего? Кто скажет мне? Какой план? Что был такой Божий план? Что должна была случиться? Чтобы через Руфь мог произойти Спаситель мира. Бог хотел поставить Руфа или Руфь в плане Божьем. Бог хотел поставить Руфь в вечном плане истории. Бог хотел запечатлеть его в истории человечества. Самое главное решение, которое ты можешь принять сегодня, это любой ценою познать Бога так сильно, чтобы Он мог тебе раскрыть планы и намерения твоей жизни для тебя. Есть конкретный план, есть конкретное намерение, почему Бог тебя создал. Есть что-то, которое ты должен делать для человечества. Есть что-то, которое Бог хотел делать через тебя, и только через тебя. И я благодарю Бога, что это сестра вечная, чтобы дать нам этот язык, изучение на языках. Потому что Бог просто говорил нам, Он мне дал проповедь, короче. После этого пророчества. Потому что моя проповедь должна была идти в другую сторону. Но после этого Бог просто говорит, ты должен проповедовать об этом. Это то, что я отец сказал моему народу. У тебя есть план. Есть у Бога план конкретный для тебя. Исайя 29 об этом говорится. В Исайя 29, 11 по 13 стихи, Бог говорит, я знаю, какое у меня намерение о тебе. Бог, только я знаю. Библия говорит, только я знаю, только Бог знает. Поэтому, если ты хочешь иметь успех здесь на земле, ты будешь иметь успех не на работе, ты будешь иметь успех не в аудитории, не прочитая какие-то книги. Ты будешь иметь успех только когда ты будешь знать того, кто только знает. Того, кто только знает его намерение о тебе. Ты сможешь иметь успех в жизни только после того, как ты будешь знать его. Тот, кто сказал, я только знаю намерения, какие имею о вас. Намерения о благе, а не о удом. Намерения, чтобы дать вам будущность и надежду. Аминь. Поэтому, если у тебя есть какая-то сила, если у тебя есть какая-то энергия, если у тебя есть какая-то способность,
Сосреда тоже это все на то, чтобы познать Бога, принять это решение сегодня. Аллилуйя. Это может быть самое главное решение твоей жизни. И Аминь. это будет самое большое решение твоей жизни. Аминь. Прими решение сегодня. Что бы это ни стоило, ничего меня не отлучит от любви Христа. Откройте, пожалуйста, к Римлянам, 8 глава, 35 стиха. Павел принял это решение. Все апостолы приняли это решение. Все ученики приняли это решение. И они приняли венец славы в конечном итоге. Ты должен принять решение сегодня, чтобы не пришло на меня, чтобы не нападало на меня, ничего не отлучит меня от любви Бога. Прочитайте, пожалуйста, что там. Хорошо, я прочту тебя, нет микрофона. То отлучит нас от любви Божьей. Скорбь, или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч, как написано, что отлучит нас от любви Божьей. Если человек так говорит, так уверенно говорит, что ни смерть, ни скорбь, ни теснота, ни гонение, ни голод, ни нагота, ни опасность не отлучит его от Бога, от любви Божьей. Это слова человека, кто уже принял твердое решение. Аминь. Ты должен уподоблять свою жизнь на Иисуса. Ты должен уподоблять свою жизнь на жизнь Павла. Это тот человек, кто может так говорить, только человек, кто уже принял твердое решение. И я бросаю вам вызов сегодня от имени Господа. Чтобы ты принял решение, что я буду знать максимум Бога. Я буду знать максимум о Боге. Я буду знать максимум об Иисусе. Я буду максимально знать о Духе Святом. Что только я смогу во имя Иисуса. Я буду раскрыть себя Бога полностью. И когда ты примешь это решение, тогда Бог начнет открывать тебе то, что ты не знал, то, что книга не может тебе дать, то, что учебники не могут тебе дать, то, что никакой человек не знает о тебе. Бог начнет тебе это раскрывать. Почему? Потому что ибо я, только я знаю, какие намерения имею о вас. Только Он знает. И ты тебя сделает хорошую пользу. Ты тебя сделает хорошую помощь. Ты тебя сделаешь хорошее содействие, если ты раскроешь себя Бога. Если будешь изучать Бога, общаться с Ним и примешь решение познавать Его каждый день, тогда Он, в своей очереди, будет тебя остановить. Вы здесь? Отметьте, я подниму свою Библию. Аллилуйя. Я более знаком, привык к своей Библии, чем чужой. Поэтому я буду ходить в своей Библии. Руф принял это решение. Но кто из вас знает, что это не было просто для Руф принять это решение? Это не было просто. Но где-то глубоко внутри, она знала, что она должна была принять это решение. Она знала, что это правильно. Я не знал, что твои родственники говорят. И представляете себе, что родственники Руф говорили. Когда она сказала: мама, папа, я уеду. Куда? В Израиль, в Иудею. Ты что? Совсем? Вы представляете себе, насколько ее родители ругали ее? Представляете себе, что сказали о ней? Представляете себе, что молодые парни, которые делать ей предложение, сказали? Или которые хотели, чтобы она вышла за ними, сказали? У нее были немалое сопротивление. И у тебя будет тоже сопротивление, как только что ты собираешься исполнять волю Божью. То есть что-то, чтобы исполнить волю Божью.
Поэтому я говорю о твердом решении. Самое первое твердое решение, которое нам следует принять, это ничего, что бы ни случилось со мной, ничего не отлучит меня от любви Божьей. Было время, когда я принял это решение. 9 лет тому назад, когда я познал Бога, я сказал: Господь, если я упаду 100 раз, я подниму 100 раз. Может быть, я подниму стыдом, пускай мне будет стыдно, но я вернусь. Но я слава Богу, что я не упал 100 раз. Но я сказал, что бы это мне не стоило, ничего на свете уже мне не отлучит от твоей любви. Я буду делать все, чтобы познать тебя. И я благодарю Бога за это решение сегодня. Если бы я не принял это решение, я бы не знал, что я смогу проповедовать вам. Я бы не знал, никогда бы не задумался, что от этого решения зависит спасение тысячи людей. О, дорогой Бог, принять решение твердое, держаться за Бога и познавать Его полностью, пока можно о Нем познавать. И будет тяжело. Будут различные испытания, будут различные искушения. Но прими решение. Прими решение. Я хочу рассказать вам об одном человеке, который принял решение. Давайте посмотрим жизнь Моисея. Моисей принял решение. Он принял твердое решение. Кто из вас знает Моисея? Поднимите ваши руки. Теперь, почему вы его знаете за чего? Почему, откуда вы знаете Моисея? Из-за чего? Что он делал? Что он совершил? Все хором, громко. Принял решение идти с Богом. Что он делал? Вывел израильский народ из рабства. Он вывел... Так, молодцы. Правильно вы говорите. Мы сегодня знаем Моисея только по одной причине. Потому что он вывел израильского народа из Египта. Сегодня он самый почитаемый человек в истории Израиля. Теперь, до того, как Моисей Бог стал таким знаменитым, ему пришлось принять однажды твердое решение. Если ты станешь кем-нибудь в жизни, когда-нибудь, тебе придется принять подобное решение. Если ты хочешь стать кем-нибудь в жизни, когда-нибудь, тебе придется принять это то же самое решение. Я говорю об одном решении, которое приняли все, кого Бог использовал. Давайте откроем, пожалуйста, Евреям. Евреям, 11 глава, 24 стих. Евреям, 11 глава, 24 стих. Двадцать 24-25 стихи. Верою Моисей, пришедший в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой. И лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. Вы слышали, о чем мы читали? У Моисея была великолепнейшая возможность наслаждаться жизнью. Многие из вас, единственное то, что вы хотите за вашу жизнь, это наслаждаться жизнью. Подойди к любому человеку на улице. Зачем ты живешь? Что ты хочешь в своей жизни? Я хочу, чтобы у меня была квартира, чтобы заботился о своей семье, чтобы мне хорошо было в жизни. Чтобы моим детям было хорошо, чтобы просто хорошо. Тебе будет хорошо, потом ты умрешь, ты соберешь свои сумки, ты пойдешь Царство Божье, на небо, в судилище Божие, а потом ты дашь отчет Богу, зачем ты жил.
Многие из вас и многие из людей, живущих на земле, они живут только, чтобы наслаждаться. Но твоя жизнь должна быть вещи, чем только кушать и пить. Скажите друг другу, твоя жизнь должна быть ценнее, должна быть лучше, чем просто кушать и пить. Аллилуйя. Место Писания, которое я вам говорил, мне подсказали, что я сказал Исайя 29, да? Это Иеремия 29, вы это знаете. Это Иеремия 29, 11 по 29 стихи. Не Исайя, а Иеремия. И ваша жизнь не должна быть только чтобы жить, чтобы найти что кушать и что пить. Твоя жизнь драгоценнее, чем только найти что пить и кушать. Бог тебя не послал сюда на землю только чтобы пить и кушать. Есть много людей, которые могут есть. Не только ты можешь кушать. Есть многие люди, которые могут зарабатывать деньги. Не только ты можешь зарабатывать деньги. Есть люди, которые имеют внуки тоже, и дети. Не только ты. Ты не делаешь ничего особенного, если у тебя есть внук. Но есть конкретная вещь. Есть конкретная причина, почему Бог именно тебя создал. Есть конкретная причина, есть конкретная цель, почему Бог тебя создал. Смотри на себя и скажи себе так. Есть причина, почему Бог меня создал. Смотри себе, не на меня, смотри на себя и скажи себе так. Себе. Есть причина, почему Бог меня создал. Есть конкретная причина. У Бога есть конкретная цель, почему Он тебя создал. И ты должен исполнять это во имя Иисуса. Представляете себе, Бог позволил, чтобы Моисея родили. Только чтобы вывести своего народа из плена. Дорогой мой, есть некоторые люди, которые никогда не спасутся, как только через тебя. Есть людей, кого ты должен вывести из плена. Плена греха. Есть людей, которые ты должен вывести из рабства. Есть предназначение для твоей жизни, дорогой мой. И некоторые из вещей, которые происходят с вами, они не случайные. Бог допускает очень много вещей в нашей жизни, чтобы ты мог оказаться на том месте, которое ты сможешь выполнять волю Божью для твоей жизни. Бог допустил, чтобы Руф вышла замуж за еврея. Бог допустил, чтобы они умерли. Бог допустил, чтобы Неомин приняла решение вернуться к себе на родину. Бог специально все это допустил. Есть вещи, которые Бог специально допускает в твоей жизни. Если твоя жизнь нацелена, если твоя жизнь направлена на то, чтобы познать Бога, тогда все содействует к благу. Но не все содействует к благу, если твоя жизнь направлена на Бога. На то, чтобы удовлетворить Его и служить Ему. Если твоя жизнь направлена на Бога, если ты любишь Бога, ты служишь Ему, что бы ни произошло в твоей жизни, будет ко благу. Даже те вещи, которые дьявол делает. Аллилуйя! Дьявол будет тебя атаковать. Дьявол будет творить некоторые ужасные вещи против тебя. Но даже те вещи, которые дьявол будет творить, ужасные против тебя, Бог знает, как превратить их на благие вещи. Бог знает, как вернуть работу дьявола на что-то положительное в твоей жизни. Посмотрите Моисея. Моисей внутри знал, что он должен освободить Израиля. Он получил это побуждение в духе от Бога. Если вы возрождены,
Если вы спасены, даже до спасения Бог некоторые мужи сказал, что есть твое призвание. Но после спасения я не верю, что есть человек, который спасен и который не знаешь, чему он призван. Может быть, ты не знаешь, это может быть правда, но Бог это тебе сказал. Если ты не знаешь, тогда иди к Богу, спроси у Него. То есть у каждого человека, кто спасен, у Бога есть план и намерение о твоей жизни. Если ты это не знаешь, спроси у Него, Он тебя скажет. Он тебя создал для чего-то конкретно. Таким же образом, Моисей знал, что Бог его создал для что-то специального. Поэтому он пошел и он убил египтянина. Он думал, что он сможет освободить евреев своей силой. Потому что он знал в духе, что он должен это сделать. Но он не понимал, что ему надо было подождать, что Бог сам это сделает для него. Вы здесь? Есть цель какой-то, есть задача какой-то, есть план, благой план. Дорогой мой, многие из вас, вы недовольны жизнью. Потому что вы не находитесь там, где Бог хочет, чтобы вы находились. Многие из вас, вы несчастливы, потому что вы еще не нашли свое место. И вы никогда не будете счастливы. Люди тысячами, толпами идут в ад. Тысячами и толпами каждый день похороняют, не совершая, не совершив, чему Бог предназначил их. Ты не должен быть такой, дорогой мой. Вы не должны быть такие. Ты должен быть один из немногих, которые сумели осуществлять Божий план и намерение. Поэтому мы всегда говорим людям, когда они приходят в церковь здесь, что найдите себе служение, начните делать что-нибудь, начните делать что угодно. Бог знает, как взять вас от этого места и поставить вас высоко. Бог знает, как увеличивать вас. Бог знает, как возвестить вас. Бог знает, как повышать вас. Бог знает, как наладить ваши отношения на работе. Бог знает, как вам дать больше зарплаты. Если вы служите Богу, если вы находитесь в Божьем плане, если вы стремитесь к Божьему намерению в вашей жизни, Бог знает, как благословить вас. Нету одного человека, который находится в Божьем плане. Нету такого человека, который бы жил в нищете. Невозможно, чтобы ты находился в Божьем плане и чтобы у тебя сложилась жизнь неудачно. Нет. Если ты в Божьем плане, у тебя получится в жизни обязательно по-любому. Если ты в Божьем плане, ты не сможешь быть несчастливым. Если ты в Божьем плане намерения, ты не сможешь быть недовольным. Бог будет тебя оберегать, Бог тебя будет направлять. Дорогие мои, вы должны быть как Моисей. Многим из вас придется оставлять то, что вы делаете пока. Многим из вас придется оставлять, может быть, даже работы. Многим придется даже оставлять, может быть, там, где вы живете сейчас. Многим придется делать перемены, как Моисей. Что Моисей делал? Моисей жил, вы знаете, где он жил? Во дворе. В царском дворе, притом. В царском дворе жил Моисей. В царском дворе. У него было все. И даже дочка царя, принцесса, приняла его как своего личного сына. Даже он уже стал наследником фараона. Моисей уже стал наследником фараона. Он может стать царем из Египта. Но Бог не создал его для этого. Если бы мы были на месте Моисея, да? Вы знаете, что бы вы делали? Вы бы сказали, мне гарантированная хорошая квартира. У меня гарантированная гарантированная машина. У меня обед, завтрак и ужин тоже гарантировано. И ты будешь только кушать и толстеть, а потом умереть. Зачем тебе такая жизнь? Но Моисей искал Бога. Нашел Бога. Нашедший Бога, он нашел свой план. Нашедший Бога, он нашел свое предназначение. Ты уже нашел Бога. Теперь захвати за свой план. Захвати за свое предназначение. Захвати за свою судьбу.
Ви знаєте, що прийшло? Моисею делать? Моисею пришлось оставить царский дворец, оставить все наслаждение там. И Библия говорит, что потому что он предпочитал страдать с Божьим народом, неужели наслаждаться греховным наслаждением? Видите, когда вы принимаете решение, иногда это решение стоит вам что-то. Вы понимаете? Иногда, когда вы начали ходить в церковь, иногда ваши друзья, старые друзья говорят, нет, я не могу с тобой больше общаться. Иногда вы теряете друзей. Иногда, может быть, ты теряешь, yes, Jesus is welcome. Yes, Jesus is welcome. Который Бог дает. Давайте откроем к Римлянам, 8 глава, 18 стих. К Римлянам, 8 глава, 18 стих. Ибо думаю, что нынешние временные, какое временные, нынешние временные страдания ничего не стоят. Ничего не стоят сравненно с той славою, которая откроется в нас. В нас! Не в ком-то, не в кого-то, но в нас. Есть слава, которая откроется в вас, если вы будете искать Бога. Если вы будете искать Его намерение для вашей жизни, Его слава явится в вашей жизни. Аминь. Давайте посмотрим жизнь Иисуса. Есть страдания, но они короткие. Вы здесь? Когда ты следуешь за Богом, когда ты следуешь за Его планом твоей жизни, даже в страдании ты получаешь наслаждение. Даже в страдании ты получаешь мир и радость. Вы здесь? Нету ничего более ценного, чем познать то, что у Бога для тебя. Примите решение, дорогие мои, сегодня. Иисус тоже пришло принять решение. Во-первых, Он принял решение оставить небо, чтобы пришел в этот ужасный мир. Зато Библия говорит в Филиппийцам 2, 9 стих, по 11 стихи, что после того, как Он уже воскрес из мертвых, то что Он получил после этого решения, несравненно велика. Библия говорит, потому что Он решился страдать кратковременно, потому что Он решил исполнять волю Божью, хотя это было тяжело. Библия говорит, после того, как Он это сделал, что Бог возвысил Его превыше всякого имени. И дай Ему имя, которое выше всякого имени, чтобы всякая колено при именем Иисуса преклонилась. И всякая уста исповедует, что Иисус Господь. Даже Бог Ему дал такое право, что даже сегодня, если мы хотим прийти к Богу, Бог говорит, что если ты хочешь даже прийти ко мне, ты должен призывать не просто имя Бога, ты должен призывать имя Иисуса Христа. Почему Бог Ему дал такую привилегию? Потому что Он когда-то принял решение послушаться Богу. Даже когда Иисус Христос был здесь на земле, Ему пришлось принять решение. Он жил все время в Галилее, проповедовал в Капарнауме и в этом районе. Но было время, когда Иисусу пришлось принять решение идти в Иерусалим. Ему не было удобно идти в Иерусалим. Он знал, что там смерть ждет его. Он знал, что смерть его ждала. Но он все еще принял решение пойти в Иерусалим. Потому что он знал, что после этой смерти есть воскресение. Аллилуйя. Посмотрите в жизни Павла, апостол Павел, Филиппийцам, 3 глава, 17 стих.
Он был большим человеком. Давайте посмотрим Филиппийцам. 3 глава Филиппийцам. Сначала 5 стих, а потом 7 по 11 стихи. Филиппийцам 3:5. Если вы это считаете, вы можете считать у себя. Но он был большим человеком, он был фарисеем, он был юристом. Но потом он сказал в 7 стихе, что я оставил все, чтобы познать Бога. Чтобы познать Бога. И когда он оставил все и пришел к Богу, Бог ему дал его призвание. Оказывается, что его призвание это не быть юристом. Оказывается, что его призвание не быть фарисеем. Оказывается, что он призван быть учителем. Что он призван быть апостолом. Что он призван быть первым человеком. Он призван быть человек, который должен быть написать одна третья часть Нового Завета. Он призван быть теологом Библии. А не фарисей. А он это не знал. Он муж Иисусу жизнь. Гонял церкви, закрывал церкви. Дорогой мой, прими решение сегодня познать Бога. Исследуй Библию, исследуй Писание, иди на служение, раскрой себя своего Бога и Спасителя. Многие из вас выходите в церковь, потому что вы хотите, чтобы Бог вам что-то делал. Ты прими решение. Нашли что-то делать для Бога. И когда дойдет после смерти, я вам скажу, алло, если ты примешь решение, твердое решение, ходить за Богом, как Руф приняла решение ходить за Неумим, то дойдет после смерти. Будет отпечатка о тебе. Будет памятник о тебе. Потому что ты человек, который жил и исполнил волю Божью для его жизни. Когда я умру, я бы хотел, чтобы на моем памятнике поставили человек, который жил, послужил волю, изволению Божью в своем поколении. Аллилуйя. Я бы хотел, чтобы обо мне говорили это. Если, конечно, я умру, возможно, что я не умру. Возможно, что Иисус Христос придет и возьмет нас. На самом деле, я думаю, что многие из нас не умрем. Я думаю, что Иисус Христос придет до наступления нашей смерти. Потому что мы ждем Иисуса. Иисус скоро придет. Но если вдруг Иисус помедлит, и я умру, я хочу, чтобы там была надпись. Человек, который жил, послуживший волю Божьей, изволению Божьей в своем поколении. Нет ничего более драгоценного. Прими решение быть таким человеком сегодня. Прими решение служить волю Божьей в своем поколении. Прими решение познать Бога. Прими решение жить так, чтобы твои дети и внуки, чтобы было за что им от тебя вспоминать. Аминь. Вы видите, есть что-то, которое мы часто видим в нашем обществе. Есть люди, которые, они не верующие сейчас, но они живут богато. Вы когда-то заметили такое, что есть некоторые люди, у них все получается. Они не верующие, но они все богатые, их поколение. Вы знаете, почему это происходит? Я вам скажу. Потому что кто-то, если вы сделаете исследование, кто-то в их роду когда-то служил Богу. Давайте откроем, пожалуйста, Исход, 20 главу. Пятый стих. Исход 25. Исход 20 глава, 5 стих. Исход 20 глава, 5 стих. Не поклоняйся им и не служи им, ибо я Господь Бог твой, Бог ревнитель,
Naказывал ще детей за вину отцов до 3-го и 4-го рода. Ненавидящие меня. Видите, если человек служит дьяволу и идолу, да, и кумирам, Бог говорит, что он наказывает детей, так? За вину отцов до 3-го и 4-го рода ненавидящие. До 3-го и 4-го поколения идет страдание и проклятие. Но это, конечно, в случае, если человек не придет к Иисусу. Как только что это, может быть, 2-е поколение или 3-е поколение приходит к Иисусу, это проклятие разрушается. Вы знаете об этом? Аминь. Теперь 6 стих. Давайте посмотрим о те, которые творят милость. И творящие милость до 1000 родов, любящие меня и соблюдающие заповеди мои. До 1000 родов. Бог благословляет любящих. Бог благословляет любящих Его до 1000 родов. Вы знаете, почему некоторые очень так живут, раскованные и так далее, то есть роскошно и так далее? Потому что, вы знаете, в Руси люди, некоторые были очень религиозные, очень верующие были. Даже некоторые люди строили церкви и так далее. Из-за того, что эти люди делали для Бога, потому что они так служили Богу, Бог благословляет до сегодняшнего дня их предков. А они, конечно, уже забили, они не знают. Они живут, как они хотят. Потомки их. Они просто живут, как они хотят. Но Бог благословляет их пока из-за того, что их предки делали. Вы понимаете, о чем я говорю? Я не хочу знать, какое ужасное прошлое у тебя было в семью или в роду. Какая бы ужасная не была твое прошлое, или прошлое твоих предков, или в твоем роду. Ты можешь принять решение сегодня, жить для Бога, послужить Богу, найти Божье изволение и Божье намерение для твоей жизни. Изменение произойдет до 1000 родов в твоем роду. До 1000 родов Бог будет миловать и благословлять. И понимаете, почему некоторые страны благословлены, некоторые нет? Допустим, в Африке очень многие страны там бедные. Почему? Потому что предки служили идолам. Теперь только что сейчас меняется, потому что только что люди приняли истинного Бога. Люди не знали истинного Бога в Африке. Мои предки служили идолам. Только когда мы приняли Иисуса Христа, это проклятие было разломано. И теперь с гарантией я скажу вам, что до 1000 родов мои предки и прапредки будут жить хорошо и славно. Потому что есть Слово Божье, которое это подтверждает. Посмотрите на Америку. Потому что даже их страну они создали на основании Библии. Их предки были верующие. Они служили Богу. А в настоящее время самые ужасные преступления, самые ужасные беззакония творятся в США. Но почему Бог все еще благословляет их? Потому что Бог благословляет до 1000 родов. Вы здесь? Положи основание для будущего твоих детей. Положи основание не в золото. Положи основание не в одежде. Положи основание не просто в квартире. Положи основание не просто в одежде, не просто не в видимые вещи. Построй основание для твоих предков, для твоих потомков. Для твоих потомков положи твердые основания, гарантированные Богом. Пускай Бог будет твоим гарантией в этом отношении. Пускай Бог скажет, ты послужил меня, поэтому до 1000 родов я благословлю твоего рода. Примите решение. Руф приняла решение. Давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Матфея. Первую главу. Я говорю, до 1000 родов Бог благословляет.
Давайте мы будем читать с 1 стиха. От Матфея, 1 глава, с 1 стиха. Родословие Иисуса Христа, сына Давидова, сына Авраамова. Авраам родил Исаака. Исаак родил Иакова. Иаков родил Иуды и братьев его. Иуда родил Фареса и Зару от Фамари. Фарес родил Эсрома. Эсром родил Арама. Арам родил Аминадава. Аминадав родил Наасона. Наасон родил Салмона. Салмон родил Воза. Извините, не скушайтесь по этому роди. Это просто родословие такое. У тебя тоже есть родословие. Аминь. Поэтому это нормально. У всех есть родословие. 5 стих. Салмон родил Воаса от Рахави. Воас родил Авида от кого? От кого? От Руфи. Авид родил Есея. Есея родил Давида, Сария и так далее, и так далее. Весь этот род благословленный род до тысячи родов. Руфа там была. Почему она туда попала? Приняла твердое решение. Аллилуйя! Несмотря на настоящее трудное положение. Она сказала, несмотря на настоящее трудное положение, я буду делать то, что Бог мне сказал делать. Я буду делать то, что Бог положил в моем сердце. Даже если это трудно, даже если это тяжело, я знаю, что в конце концов будет нехорошо. Примите решение. Познавать Бога до максимума. Примите решение. Послужить Бога до максимума. Примите решение раскрыть себя Бога полностью.